Ну что, всем привет. Как вы знаете, у нас накрылся педальный узел. Надо его поменять. Это просто капец. Выглядит это вот так вот. Хреновня. Педальный узел Гранта Калина. Да, но чтобы его поменять, сейчас переключимся. Чтобы его поменять, надо разобрать всю торпеду и открутить усилитель, который идет от этой стороны к той, на которую, труба, на которую все крепится. Это капец. Ну ничего. И не такое мы делали. Ладно, будем продолжать. Ну ё-моё, руля нет. Куда-то делся. Непонятно. Вот. Короче, как-то так. Блин, а где вспышка? В общем, чтобы снять... Не видно ни хрена. Чтобы снять, получается, нам вот этот узел. Кто-то там что-то ломом выковыривает. Кто-то подпиливает. Вот в основном мешает, короче, где она? Вот эта планка не выходит, потому что цепляется за трубу. А не выходит она, потому что у нас здесь еще вакуумный усилитель торчит. Вот он. Я думаю, проще снять вакуумник, чем торпеду полностью. Или что-то там пилить, резать. Отрезнула у нас. Я потом покажу, вон она, трещина. В общем, как-то так. Секс продолжается. Ладно, потом еще покажу, что сделал. Ну что, пару часов мучений. И все готово. Вот так это выглядит все. Трещина, в общем, вот здесь вот. Вот она. И вся эта панель, вот эта, которая с педалью сцепления, она, получается, гуляет вот так. И скрипит. Ну, тут, конечно, по месту я уже не покажу. Вот такая вот херня. Чтобы ее снять, пришлось снять рулевую колонку. Так, дальше. В общем-то, тут, в принципе, все откручивается. И кто-то рассказывает, что надо снимать панель переднюю, чтобы открутить вот этот вот усилитель, вот этот. Вот, потому что здесь, я уже показывал, не вылазит вот отсюда, с этого крепления. Вот отсюда. Он упирается. Получается, здесь болты не дают, длина болтов, выйти. А здесь он упирается в усилитель. Ну, блин, есть решение. Вот просто вакуумный усилитель открутил. Сейчас покажу, как это выглядит. Вакуумный усилитель открутил. Ну, не доставал его, конечно. Так, получается, вот я сам гидропривод, шток открутил и вакуумник. Вакуумник, а если его не меняли, он сидит на герметике приклеенный. То есть его надо чем-то поддеть, типа монтажки там сбоку туда. Получается, вот туда и вот так вот. И он отклеивается, и все хорошо. Сюда его вытянули на себя. Все, педаль вышла. Получается, вышла вот сюда вниз. И все. И не надо панель разбирать. Вообще какая-то глупость, мне кажется. Так, ну вот, будем менять. Ну и, естественно, собираемся в обратной последовательности. Итак, финал очка. В общем, рулевой вал с усилителем поставить одному не получается. Ну, либо надо быть очень сильным человеком, еще и гибким. Вот. Так-то все в обратной последовательности все собралось, но единственная проблема с установкой рулевого вала полностью в сборе. Я его снимал, откручивал прямо от рейки.
этот карданчик сам. То есть полностью. И обратно его засунуть очень сложно. Ну а так, в принципе, сколько? Блин, залез пальцем. Часов 8 у меня. 6 ушло. Наверное, 6. Без перекуров, без ничего. Пипец. Понятно, почему такие деньги за это берут. Ну ничего, у нас все получилось. Успех, как говорится.